Двигатель является обалденным плюсом данного поколения. Это единственный Sky, на котором я решил сказать про топливную систему отдельно. Но если вы думали, что проблемы на этом заканчиваются, то я вас расстрою. Но на практике эффекта никакого никто не заметил, а вот в своем кошельке это ощутили многие. Некоторые, кстати, по незнанию думают, что это не баг, а фича, и типа это такой круиз-контроль. Если по ней КамАЗ не проедет, то можно назвать вас везучим человеком. Вы получите только положительные эмоции. Всем привет! С вами я, Антон Больших и мастерская Антоха Гараж. И мы продолжаем серию видео о проблемных местах разных поколений макси-скутеров Suzuki. Если вы выбираете себе подержанный макси-скутер с объемом двигателя 400 или, прости господи, 250 кубов, то вот этот вот скутер обязательно попадет в ваше поле зрения. Итак, он называется Suzuki Skywave для внутрияпонского рынка. Он идет с бесключевым доступом, об этом чуть позже. И Suzuki Burgman для всех остальных экспортных рынков, то есть он идет с обычным ключом, как на всех остальных аппаратах. Он производился с 2006, с конца 2006 года и заканчивая чуть ли не 2017, когда он сменил облик достаточно сильно. Поколение Skywave и Burgman'ов проще всего различать по номеру рамы. Skywave для внутрияпонского рынка не имеет привычного ВИНа, имеет номер рамы. Конкретно на этих скутерах он начинается SK44 на 4 сотках и SK45. 250-ки у нас будут CJ44, CJ45, CJ46 в зависимости от годов выпуска. 44-я модель идет без ABS, начиная с 45-й они все идут с ABS. Очень часто мне в личку начинают сыпаться вопросы, на которые я уже отвечал на своем YouTube, уже снимал какие-то короткие видео, длинные видео и так далее. Например, там, где находится номер рамы, там, на 650-ке, 400-ке, еще где-то. То есть, как скинуть ТО и так далее. Дело в том, что у этих людей не стояло уведомление, колокольчик. Вы можете нажать его под этим видео прямо сейчас, для того, чтобы не пропускать мои полезные видео. А мне это поможет развиваться и снимать для вас еще более качественный и интересный контент. Итак, четко и по порядку. Начну, как всегда, с наболевшего, конечно же, с вариатора. Как и у всех остальных скутеров, обычных, не таких как 650-ка, вариатор требует регулярного обслуживания, диагностики и чистки. Чистку я рекомендую проводить раз в 6000 километров, не реже, потому что в вариаторе конкретно на этой модели скапливается очень много пыли и продуктов износа, которая усугубляет его состояние. В случае, если в момент чистки вы нашли, что какая-то из деталей вызывает вопросы, конечно же, ее лучше менять сразу, не запуская. Подробно о диагностике сразу двух вариаторов в очень сильно разном состоянии и с разными проблемами я рассказывал в своем обучающем курсе. Если вам интересно его у меня приобрести, вы можете связаться со мной лично, и я это делаю в ручном режиме, даю доступ неограниченный. Можете со мной связаться. По ссылочке в описании есть мой WhatsApp, есть моя телега. В общем, там есть топ-линк, и в любую соцсеть вы мне можете написать и, соответственно, уточнить все подробности. В целом, вариатор на этом скутере самый обычный, в нем нет ничего сверхъестественного, и если у кого-то есть какие-то вопросы к работе вариатора, достаточно его просто починить. Однако, хорошо ездят, очень прям хорошо, скутеры с различными доработками. Самый простой и эффективный из них является установка полигональных грузиков Доктор Пули, не путать с Течь-Пули. Внимание, лайфхак! Покупая данный скутер, вы можете произвести такую поверхностную диагностику состояния вариатора. Безусловно, она очень сильно косвенная, но может помочь отличить совсем мертвый вариант.
Ставите скутер на центральную подножку, запускаете двигатель. Довольно важно дождаться, пока он немножко прогреется. Не делайте, пожалуйста, так на совсем холодную. Значит, когда у вас температура уже тронулась с места, вы аккуратненько, не торопясь, не нужно это делать резко, делайте это плавненько. Вы постепенно раскручиваете скутер, то есть нажимаете на газ и даете ему раскрутиться до оборотов, близких к красной зоне. Она может немножко отличаться, но вот на этом скутере это почти 9000 оборотов. По-моему, есть скутеры, на которых с 8,5 начинается красная зона. Так вот, на оборотах вот прямо близким к красной зоне скорость на живом штатном вариаторе должна быть как минимум 160 км в час. Если вы вдруг наблюдаете там 140, то сразу готовитесь к замене минимум ремня и передних щек. Может быть такое, что вас там поджидают другие подводные камни, но однозначно знайте, что если эта скорость занижена, то, скорее всего, что-то в этой системе изношено и изношено довольно сильно. Так что сразу это может являться поводом для торга. В конце 2006 и в 2007 году производитель устанавливал так называемую трехколодочную плату сцепления. Мы сейчас говорим про 400-ки. Ну и в основном я буду все примеры приводить про 400-ки, потому что у нас их на рынке большинство. Значит, вот вы можете наблюдать, что здесь стоит уже пятиколодочная. Производитель признал данную плату неудачной, и с 2008 года все комплектовались вот такой пятиколодочной платой. Лично мое имхо, может кто-то со мной сейчас будет спорить, но практика лично моих клиентов показала именно это, что трехколодочная плата за счет большей площади колодок сцепления достаточно сильно нагревает колокол, сильнее, чем вот это, и вероятность того, что при определенном стиле езды, кстати, чаще спокойном в городе, соответственно, колокол поведет, резко увеличивается. Даже на пятиколодочных платах такое бывает, но реже. Соответственно, всем нашим клиентам, которые приезжают и при диагностике выясняется, что у них еще стоит трехколодочная плата, мы рекомендуем ее замену. Далее у нас идет двигатель. Двигатель является обалденным плюсом данного поколения, потому что он полностью обновлен и переработан. В отличие от предыдущих поколений, которые были там еще с 98-99 года и заканчивая 2006, этот двигатель перестал есть масло. Ну, конечно, это сказано может быть слишком громко, но если старые двигатели расходовали его при определенных оборотах даже с новья, то этот двигатель таким не страдает. Конечно же, если трансмиссия жива. В первую очередь компания Suzuki достигла этого за счет изменения конструкции поршня. Они очень сильно увеличили отверстие для слива масла из-под маслосъемного кольца. Также этот двигатель получил новый цилиндр с напылением. Расточить под ремонтный размер, как на старых поколениях, его, к сожалению, нельзя. Но при нормальных условиях, если человек не перегревает двигатель, ставит нормальные воздушные фильтры оригинальные, а также не перекручивает его, то ходит он долго, более 100 тысяч километров, прям вообще запросто. Важное дополнение по расходу масла. Живой двигатель все-таки может немного подъедать масло, в случае, если установлена сильно изношенная трансмиссия и обороты на определенных скоростях завышены. В таком случае любой ремонт двигателя надо начинать с ремонта или нормальной сборки трансмиссии. Из минусов данного двигателя это то, что объем масла в нем примерно 1,3 литра. На двигателе написано 1,2, но это, насколько я помню, замена без фильтра. В старый двигатель входило без фильтра 1,9 литра, а с фильтром примерно 2,1. Но зато архаичный масляный щуп, об который все время пачкали руки, проверяя масло чуть ли не каждые 100 километров, заменили на очень удобное окошко. Теперь пачкать руки не надо, поставил на центральную подножку, подошел к скутеру справа, заглянул, о, масло в уровне, хорошо, можно спокойно кататься. К большому сожалению, как и у старых поколений, здесь нету ни датчиков давления масла, ни датчиков уровня масла. Ну, 650-ка, конечно, здесь впереди планеты всей. Именно поэтому на ней масло не упускают никогда.
Следующий пункт – это топливная система. Это единственный Sky, на котором я решил сказать про топливную систему отдельно. И это единственный Sky, на котором компания Suzuki решила поставить инновационный, нестандартный, маленький топливный насос. Ну, вернее, насос-то, конечно, стандартный, но это не самый распространенный стандарт. И купить какой-то качественный аналог такого стандарта довольно трудно. Существуют китайские насосы, которые сильно долго, чаще всего, к большому сожалению, не живут. А новый оригинальный насос продается только в сборе, вот всей этой сборкой, и стоит довольно дорого, к большому сожалению. Поэтому тема не очень. Чаще всего проблема решается установкой бэушного насоса, потому что кому-то везет, и он ходит там 100 плюс тысяч, кому-то сильно не везет, и он может умереть на 20-ке. Какие симптомы умирающего насоса? Как правило, они одни и те же. Ну, значит, мы исходим из того, что трансмиссия у вас нормальная. Значит, у нас резко падает максимальная скорость. Обычно она падает до 90-100 км в час. При этом, когда мы едем, жмем ручку, толку никакого, а по оборотам до красной зоны есть еще запас. То есть до красной зоны не дошло. Если у вас двигатель выкручивается до красной зоны, а скорость маленькая, значит, проблема у вас в трансмиссии. Собственно, чаще всего проблема с насосом начинает проявлять себя на горячую. То есть на холодную скутер может ехать хорошо, а когда насос нагреется достаточно сильно, у него производительность падает, давление падает на определенной скорости, и, соответственно, вы не можете нормально разогнаться. Со временем проблема прогрессирует, и на холодную он начинает ехать плохо, а на горячую вообще никак. Поэтому имейте эту проблему в виду. Но если вы думали, что проблемы на этом заканчиваются, то я вас расстрою. Сейчас у многих будет грустный вид и скупая слеза у тех, кто сталкивался с этой бедой. Это дроссельная заслонка. Какая же классная дроссельная заслонка и классная система инжектора была на предыдущем поколении на 43-м кузове. Она была простейшая и практически неубиваемая. И все, что с ней происходило, это умирал датчик положения дросселя на очень больших пробегах. Да и то у него чаще всего просто провода отваливались просто от старости. Здесь же все не так. Здесь инновации, вся фигня. Есть вот такая вот система, вот такой вот моторчик интересный. Что это, я вам сейчас объясню. Вызывает эта фигня ошибки C28 и C29, падает тяга. Вот. Но, правда, немного по-другому, нежели с проблемой бензонасоса. Как отличить? Если у вас не горят никакие ошибки, то смотрите бензонасос. Если у вас горят ошибки, то, соответственно, по мануалу разбирайтесь в соответствии с тем, что это за ошибка. C29 – это ошибка по датчику положения, C28 – это ошибка по моторчику. А чем же этот моторчик управляет? А он управляет так называемой вторичной дроссельной заслонкой. Дело в том, что здесь дроссельных заслонок две. Первая, обычная, управляется она вот тросиками, как обычно, на ней стоит датчик положения, и вот эта часть узла, она стандартная, и никаких проблем она не вызывает, как правило, ну, по крайней мере, я не встречал. Дальше, через некоторое расстояние, у нас установлена вторая дроссельная заслонка, которая в данном положении всегда открыта. Ей уже управляет моторчик. Что это и зачем это нужно? Компания Suzuki решила, что она сделает какую-то инновацию офигенную и прикрутила так называемую систему изменения геометрии коллектора. Ну, я так понял, что это работает именно так. Но на практике эффекта никакого никто не заметил, а вот в своем кошельке это ощутили многие. Потому что вот этот вот моторчик в оригинале купить отдельно от всей дроссельной заслонки в сборе нельзя. Ну, она продается, по-моему, без вот этой части с форсункой. Но с форсункой никогда ничего не происходит. И можно купить только вот этот датчик. Даже он стоит нормальных денег. То есть, если у вас умер датчик, вам повезло, вы можете заменить только датчик. Если же у вас умер сервопривод, там внутри пластиковые шестеренки, которые, кстати, особо не изнашиваются, но все равно все не так просто, то вы по-хорошему попали на дроссельную заслонку. Стоимость новой дроссельной заслонки на сегодняшний день, по-моему, более 60 тысяч рублей. Я знаю людей, которые ее приобретали новую, чаще всего люди приобретают бэушную. Есть определенная категория людей, которые забивают и ездят так.
Это тоже неоднозначная тема, но в принципе можно отключить сервопривод, если исправен датчик, открыть механически эту заслонку и все время кататься с ошибками. Некоторые двигатели почему-то начинают при этом плохо заводиться, некоторые нормально. В общем, муть полная, ну честно. Кстати, причиной ошибок C28 и C29 может быть и не только дроссельная заслонка. Примерно в 15-20% случаев мы находили причины в проводке, вплоть до разъема на ЭБУ. Там бывают плохие контакты. Но в первую очередь, естественно, проверяется заменой дросселя. Если помогло, повезло. Если не помогло, мучаемся дальше. По тормозной системе я должен обязательно выделить задний суппорт. Вот такая вот, казалось бы, маленькая штучка может доставить очень взрослые проблемы. Я уже неоднократно рассказывал о том, как это диагностировать и о том, как это лечить. Здесь вот где-нибудь обязательно сейчас будет ссылочка и, возможно, даже не одна. Мы ремонтируем эти суппорта, ремонтируем мы их уже маленькими партиями по 10-15 штук, когда у нас накапливаются мертвые. Мы дальше навариваем эти корпуса, протачиваем и устанавливаем их на обмен. Дальше берем мертвые, опять чиним и так далее, и так далее. Значит, что касается замены суппорта на бэушный, проблема в том, что бэушный живой уже крайне трудно найти, их практически не осталось, поэтому приходится придумывать такие вот методы. С виду это, конечно же, колхоз, и я вообще ни разу не спорю ни с кем, что это колхоз, но это альтернатива, которая неизбежна, потому что стоимость нового суппорта, ну, лучше ее не знать. Мы занимаемся лечением этой проблемы уже 4-й год, от первых проб до, так скажем, партий. Приближаемся к 100 штук сделанных суппортов, что уже немало. Мы их в основном либо ставим у себя в мастерской, либо нам присылают корпуса на обмен из регионов. Ну, либо корпуса на обмен просто голые, либо суппорта, чтобы мы их перебрали и отправили. В общем, проблема очень актуальная. Я наблюдаю эту проблему на каждом 3-м приехавшем к нам скутере. Так что при покупке обязательно обращайте внимание. Если суппорт окажется убитым, я в видео прям подробно показывал, как определить, что он убитый, это может стоить вам прям в легкую 1020 рублей с работой. Следующий пункт – подвеска. Я про нее последнее время много говорю, много обращаю на нее внимание сам. Значит, что касается вилки. Вилка здесь стоит обычная, с одной траверсой. Почти такая же, как на Сильвере, но только масса скутера поменьше, чем Сильвер, поэтому здесь она более сносно работает. Здесь ничего особенного, перья самые обычные. Естественно, при покупке мы смотрим на состояние хромированных частей, на состояние сальников, пыльников. Если пыльники гнилые, то есть не просто потресканные, а гнилые, то есть на них есть видно ржавчину. Бывает такое, что металлическое основание, на которое наплавлена резина, сгнивает. Это означает, что в вилку никто не лазил по меньшей мере 10 лет. И вам это делать обязательно придется. Ну, просто имейте это в виду. Теперь о нестандартном. Это единственное поколение Skyway и Бургманов, на котором проблемным местом являются подшипники рулевой колонки. На 400-ках и 250-ках на всех старых поколениях предыдущих стояли шариковые подшипники, которые практически никогда не вызывали никаких проблем. Ходили прям очень подолгу. Ну, максимум, если ты от руля руки отпускаешь и почувствовал какую-то болтанку, их просто подтягивали и, как правило, не более. Здесь же у нас проблема в том, что подшипники конические. С одной стороны, казалось бы, это должно быть лучше, но их надо регулярно подтягивать, и они регулярно изнашиваются. То есть они закусывать начинают, когда руль находится в центральном положении. Некоторые, кстати, по незнанию думают, что это не баг, а фича, и типа это такой круиз-контроль. На самом деле я вас расстрою, это не так, и это очень сильно повлияет на управляемость. То есть, когда у людей сильно запущенные случаи, меняешь подшипники, они прям бывают в шоке от того, как начал управляться скутер. То есть, один очень многоуважаемый член Бургман-клуба
дядька уже такой в возрасте, после замены подшипников сказал, что думал, что у него спина больная и руки отказывать начинают. А оказалось, что просто надо было поменять подшипники. Так что будьте, пожалуйста, к этому внимательны. Если у вас есть проблемы с рулевым управлением, то лучше их не запускать. Но это все ладно. Мне непонятно другое. Есть 650-ка, на которой стоят с самого начала выпуска, с 2002 года, точно такие же конические подшипники, как здесь. Они взаимозаменяемы. И вот на 650-ке проблем с этими подшипниками не бывает вообще никогда. Хотя их никто там не регулирует. То есть там они могут проходить и 100, и 150, и 200 тысяч километров. То есть их можно на 200 тысячах километров снять, и они окажутся в идеальном состоянии. Это для меня феномен, который я объяснить не могу. Единственное, с чем я могу его связать, это что это как-то связано с тем, что вилка с одной траверсой. Как вы можете проверить рулевой подшипник, если вы толком ничего в этом всем не понимаете? Особенно запущенные случаи диагностируются так. Просите друга нагрузить заднюю часть скутера, ну там сесть вместо пассажира, чтобы переднее колесо вывесилось над землей, или просто нажать руками. И, соответственно, просто за руль немножко двигайте. Если вы почувствовали, что колесо подзастревает в центральном положении, то этого достаточно, чтобы подшипники рулевой колонки комплектом приговорить под замену. Но в случае незначительного износа правильнее всего, когда колесо разгружено, взяться за нижние части вилки, то есть стаканы, их еще называют, и просто дав небольшую нагрузку наверх, вот так аккуратненько покрутить колесо. Здесь чувствительность будет гораздо выше, и вы сможете определить именно наличие закусывания, когда на руле его толком еще не чувствуется. Даже минимальное закусывание, самое минимальное, уже является поводом для замены подшипников, потому что если вы их подтянете, то вы будете чувствовать его гораздо сильнее. Не отходя от переднего колеса, необходимо проверить люфт подшипников переднего колеса. Это можно сделать таким вот образом, примерно как я проверял шаровые на гантели. То есть, если вы почувствуете где-то здесь стук-стук, вот сюда вот прям кладете пальчик, там на один или на другой подшипник, и чувствуете, где у вас люфт. Подшипники переднего колеса ходят не очень долго, от 20 до 40 тысяч километров. Стоят они недорого, но опять же люфт может являться поводом для торга. И если подшипники имеют вопросы, то лучше их, конечно же, сразу менять, чтобы не было неожиданностей в пути. Люфт заднего колеса тоже не помешает проверить, взявшись за него рукой там на 6-12 часов, как говорят, и пошатать его прям с усилием. Однако на этом скутере есть дополнительный подшипник для заднего колеса на кронштейне, и, как правило, с осью заднего колеса никаких проблем на этих поколениях не бывает. Старые были в этом плане гораздо менее удачны. Я должен обязательно обратить ваше внимание на две детали пластика. Первая — это деталька с логотипом Suzuki, которая находится чуть ниже приборной панели. А вторая — это вот эта вот задняя часть пластика хвоста. Проблема у этих деталек одна и та же. Они отлетают на ходу. Ну, еще вот на эту можно верхнюю обратить внимание, вставочку, но ее обычно на этих поколениях не теряют. Теряют на 43-м. А здесь обычно теряют чаще всего вот эту вот деталь. То есть, если она закреплена недостаточно крепко, там клипсы, которые просто вставил с усилием, и все. Они со временем ссыхаются, начинают рассыпаться, и в один прекрасный день вы подпрыгиваете на какой-нибудь легкой кочке на дороге и приезжаете домой в гараж, а у вас вот этой вот детали нету. И она является большим дефицитом на разборках. Причем она бывает с вот этой вот накладочкой нижней, это как Type S, а бывает, соответственно, без накладочки на других комплектациях. И эта накладочка тоже бывает отдельной проблемой. Также вы можете потерять и накладку под приборкой, но это обычно люди замечают, иногда даже без серьезных повреждений умудряются ее найти, если по ней КАМАЗ не проедет. Последняя проблема, которую я хочу упомянуть, является одновременно и плюсом, и минусом. Она касается только покупателей скутеров из Японии, то есть которые называются Skywave. Это бесключевой доступ.
Тут тоже, возможно, у многих будет грустный вдох, а может быть и радостный. Потому что пока у вас все работает, и если у вас есть в наличии две метки, вам так повезло купить скутер с двумя метками, то можно назвать вас везучим человеком. Потому что скутер с одной меткой – это зона риска. Потому что если вы эту метку потеряете, то восстановить ее не получится, и привязать новую тоже. Сделать дубликат метки возможно, однако ее сначала надо где-то взять. Теоретически в России есть люди, которые могут привязать вам вторую метку, если вы первую не потеряли. Но первое, вы посмотрите стоимость этой метки новой. Она что-то, по-моему, больше 20 тысяч рублей стоит, если я не ошибаюсь. Соответственно, бэушную практически нереально найти. И еще надо геморроиться, искать людей, которые ее смогут привязать. Есть два способа привязки. Первый – это определенными манипуляциями со скутером, чтобы к скутеру привязалась вторая. Второй – это берете свою метку, выпаиваете из нее чип, соответственно, через программатор считываете из него прошивку и заливаете во вторую метку. То есть так называемый клон этой метки можно сделать. Ну, то есть можно найти варианты, желательно попытаться это сделать так, чтобы не доломать единственную. В случае полной утери метки вам придется заменить блок бесключевого доступа, который находится под передним пластиком рядом с блоком управления двигателем. Штука эта очень дефицитна на разборках, стоит она достаточно больших денег, и лучше с этим не сталкиваться. В случае, если метка у вас не работает, есть вариант аварийно запустить двигатель с помощью пин-кода. Если вы вскроете ключик, то внутри будет бумажка с этим самым пин-кодом. Как завести скутер с помощью пин-кода, информацию можно найти в интернете, я находил видосы. Ну, это тот еще танец с бубном, но это аварийный вариант, который работает. Я даже встречал людей, которые так значительное время ездили, потому что денег на блок у них не было. Значит, и второй момент, если вдруг у вас сел аккумулятор, а находится он в бардачке, который запирается, когда у вас бесключевой доступ, соответственно, мопед засыпает, или вы закрыли бардачок, сняв аккумулятор на зиму, вы можете столкнуться с проблемой, что не можете его вынуть. Все начинают дергать за ручку бардачка и отрывают ее, потому что она очень хлипкая. Именно по этой причине она тоже является дефицитом на разборках, и стоит она денег. Значит, в ключе есть такая вот вещь, жало ключа. Вынимается с усилием пластик под приборкой, и там вы найдете личинку. Вы ключ, по-моему, надо утопить, вы его вставляете, утапливаете, поворачиваете, и пока держите, у вас должны разблокироваться замки бардачка и, по-моему, лючка топливного бака. Пожалуйста, не ломайте ручки бардачка, потому что их просто, если даже они есть, то их сразу нет. Это что называется там Subaru, где мое масло, какое масло. То есть вот это все то же самое абсолютно. Не живите в 4-й квартире, субароводы поймут. В завершении данного видео я посоветую вам по возможности, если и покупать этот скутер, то в максимально хорошем состоянии, для того, чтобы ездить и получать удовольствие, а не заниматься его постоянным восстановлением. Потому что если вы купите скутер в очень плохом состоянии, с мертвой трансмиссией, полумертвым мотором, мертвой подвеской, резиной и так далее, и так далее, то все это владение может обернуться очень большой бедой, и вы потом будете, как некоторые люди на форумах, писать, что этот мопед плохой, и покупать его ни в коем случае нельзя. Так вот, не берите с них пример, и если вы положили на него глаз, он вам нравится, то старайтесь просто больше времени и внимания уделять выбору его перед покупкой. Тогда владение будет радостным, и вы получите только положительные эмоции. В принципе, так работает с любой техникой. С вами сегодня был я, Антон Больших, и мастерская Антоха Гараж. Увидимся в новом сезоне.